Всем привет, ребятки, и как и обещала, сегодня будем играть за Мортиса. Так, ищем, где он? А, вот он. Смотрите, какой он. Прикиньте, мне дали Мортиса в цилиндре. Я так рада, ребята. Давайте выберем Мортиса в цилиндре. Так, играть. У нас один остался до звезды. Давайте же добьем эту победу. Нажимаем играть. Офигеть, у меня так быстро загружается. Я просто всегда так рада. Так, посмотрим моих противников. Блин, какие-то они сложные. Но я думаю, мы справимся. Давайте. Так, идем. Так. О, тут уже так его забираем. Ладно, давайте от него убежим. Блин, ребятки, мы проиграли. Но я надеюсь, ничего страшного с нами не будет. Давайте сыграем еще раз. И в этот раз уже попытаемся выиграть. Так, посмотрим. Блин, они опять какие-то сложные. Я надеюсь, они на меня не убьют. Идем. Забираем усилитель, куб. И убиваем ее. Так, она не убивается что-то. Ладно, давайте убежим. Я уже немного восстановила себе здоровье. И, наверное, сейчас уже можно ее убивать. Офигеть, ребята, мы ее убили. Давайте же нападем на него. Он слабый. Так. Мы убили этого деда, его зовут... я не помню. Так, забираем усилитель. Я тут увидела какую-то девочку. Сейчас ее будем убивать. Так. Опа. Так, и теперь осталась вот эта вот роза. Так. Вот так вот. Ну, блин. Ну, ладно, ничего страшного. Офигеть, ребята, у нас второй ранг. Я так рада.